Всем привет! Меня зовут Александр. Да, постараюсь, чтобы эта сессия была веселой. А, то есть, э, очень приятно на, на самом деле здесь стоять перед вами, а, говорить э, и комфортно себя чувствую, расслабленно, как будто здесь родился, пытаюсь слушать это сидя. Еще недавно выполнил свой первый проект. Всего был у меня один проект. То есть совсем я еще зеленый, то есть мало опыта. На тему этой сессии я долго не думал. Тема будет простая, интересная. И надеюсь, что этой темы еще не было. Тема это книги. Тема книги. Я думаю, что мы все-таки находимся в книжном магазине, Вопрос у нас книги, очень много книг, и то, что, да. Напомню вам правила с импровизации, то есть я буду задавать вам вопросы по этой теме всем желающим и нежелающим. Ну, я заставлять не буду, то есть уговаривать, кто там не будет желать выступить, ответить на вопросы, не буду заставлять, как бы. То есть есть две минуты, за двух минут, чтобы ответить на вопрос. то есть вопросов будут где-то примерно 10. Потом что еще? Что еще? Я взял с собой еще президент это достанется тому, кто лучше всего ответит на вопрос. Лучше всего это, к сожалению, не бананы. Которые, я помню, одно время раздавали бананы. Это была такая книга, называется она «Без жалости к себе». Написал ее Эрик Бартон Ларсен. Дам такую книгу, то есть, ну, с возвратом, конечно. Я еще только почитал, на самом деле. Очень полезная и интересная книга. Значит, что еще? И потом. Ну, буду вообще меньше говорить. Да? Хочу, чтобы вы больше выговорились. Буду меньше говорить. В общем, первый такой вопрос. Ну, я думаю, вообще все любят читать вообще, да. Нет, поднимите, пожалуйста, руку тех, кто ненавидеть читать, зажег бы все книги к чертям, есть ли такие? Есть. Один человек, два? Ну, хорошо, да, больше нет. Почти все. Почти все. Да, в общем, первый такой вопрос, он был очень банальный такой. Какая ваша любимая книга, про что она, почему? А почему она любимая? Вот хотел бы вызвать Виталия, то есть он сегодня рассказывал свои речи, что в школьные года про я рассказывал, да, что твоя любимая книга, ну хочу, чтобы ты еще раз вышел сюда, на эту сцену. Да, у нас есть еще такая традиция, да, тех, кто выходит, как бы жать руку скорее всего было интересно чтиво в то время но, что, наверное мои самые любимые книги очень сложные главную... было много но одна я все-таки выделял по особому это была Сидхарха Сидхарха Гёсса извиняюсь эта книга была о человеке жившем в одно время с Буддой который хорошо. Это маленький книжался на 100 страничек. А там человек всю жизнь развивается. Он посмотрел на Брахманов, а Брахманы ушли в лес, подумал, вот он, просветление, пошел тоже там пробовать на себе аскезу, как Брахман. потом познакомились с Буддой, он поговорил, сказали, давай ты будешь с нами. Подумал, подумал, наверное, что это не то. Повторял свои какие-то знания там около города. Тоже что-то не то. Встретил жрица любви. Она сказала, не у но с очень богатым человеком все равно не то. И закончил свою жизнь на переправе с человеком, который науки людей перевозил. но до конца жизни достигал просто чтобы достигнуть Бога. Просветление. Они, встречаются, как они с ним спрашивают, в чем, в чем. Вот ну, меня парамчик научил куда течет их в этом смысле. Что-то подобное. Книга очень меня поразила. Там на, насквозь как на философии, что ли. там нет панели, ни, одно, ни, одного лишнего абзаца. Уникальная структура. И сильно заставляет задуматься. Ну, это такое, больше я подумаю. Есть еще одна книга, на самом деле, очень известная. «Золотой теленок». Классика. Эта книга, наверное, для предпринимателей и так далее. Лучше почитать. Но если совсем хоть веселого, почитайте. «Приключения Бравого Суэлла» Ташкента. Спасибо. Да, очень хороший ответ. Надо будет много почитать почитать книгу посмотреть фильм. Я, насколько знаю, есть еще фильм. Фильм отвратительный. Отвратительный, да? Ну, да, не буду его смотреть. Так, <свят> да, поехали дальше. И следующий такой вот вопрос. Ну, давайте, да, еще определимся о том, вообще, зачем нужно зачем нужно читать, какая польза в том, чтобы читать. Ну и такой вопрос, какая польза от чтения, зачем, что она дает, есть желающие, да? Спасибо. Добрый вечер Меня зовут Олег, польза чтения. Я большую часть своей жизни, это да практически всю, всю, жизнь, я не любил читать. У меня не было страсти к чтению. К чтению. Я прочитал там буквально одну книгу до своих там 21 или 20 лет. И так, так все. Но однажды я сижу я в ВК, в общаге у себя, я учился не в Киеве. И знаете посты, 7 книг, меняющие жизнь, 20 книг, там тра-та-та, тра-та-та, -та, короче. Я такой открываю этот пост, и там книга, книги. Первая из них, Ален Карр, Легкий способ бросить курить, кто знает. <связано> на, на тот момент я уже бросил курить, соответственно, я ее не считал. Но вторая книга была, о которой я вообще ничего не слышал, о Ален Карре еще как-то где-то там слышал, была Сергей Домогацкий, Путь. Кому вообще что-то говорит это? Ну, потому что я тебе рассказывал. <laughs> да, я думаю, вау, что за книга там русская. Потому что до этого времени вот у меня было такое видение. Книги, авторы, если пишут, книга выходит, то этот автор уже умер. Ну я еще что-то школы привык, я, я уже То есть там все авторы, они уже мертвы. А после школы я их особо не читал книги. Думал, ну что так человек умер, а потом уже как-то через лет 50 там книга его попадает на, на пол. И читаю, нахожу эту книгу. Там есть ее на сегодняшний день в интернете есть только 100 страниц первые. Всего 170. Прям на сайте, не на сайте, а на странице ВКонтакте этого человека, автора. И он дает 100 страниц бесплатно. Я беру в эту, в эту же ночь, не знаю, почему так я сидел, это было где-то 2 часа ночи, начинаю читать эту книгу. Короче, эта книга перевернула мои мозги. Вот тогда, я, я помню эту ночь, я ночь не спал, это было зарение просто. О чем книга? Человек, очень схожая у него судьба, там какие-то моменты с моей, почему она мне зашла. Он рассказывал о том, как он учился, каким он бездарным был в действии, как его, короче, он пошел в другую школу для одаренных, я тоже попадал в такую а школу, потом оттуда его выгнали, меня тоже выгнали. Такие вещи, и потом он рассказывает, как в возрасте где-то 14 лет, он принимает решение уехать в Москву, а он с какой-то там провинции, и он там бомжевал. Жил в лифтах, короче, там где-то что-то потом он стал скинхедом, потом были драки, потом была судимость. В общем, полностью такой отбитый образ жизни. Потом он как-то завязывает свою жизнь с... Сейчас, сейчас помню. С косметикой он становится прямым продавцом. Вот как раньше ходили с сумками, вот в это время он попадает. У него это здорово получается. Он нанимает там бомжей, короче, платит им зарплату, все круто получается. И как-то он идет через дорогу, его сбивает машина, да, да, я, я вижу, но ну, сейчас ты уже поделиться просто. <сёк> Его сбивает машина, он попадает в больницу, он понимает, что это карма, он понимает, к нему приходит осознание, и в этот момент, к чему я подводил, он начинает читать, он начинает изучать, он меняется. За тот момент, пока он лежал в больнице, ему сказали, что он не будет ходить ничего, он создал свой бизнес, он создал интернет-магазин, он выучил английский, еще много-много чего, и он там в этой книге прям 9 ступеней рассказывает его пути там, к успеху. И один из этих, одна из этих ступеней постоянный рост, постоянное развитие, чтения. после этой книги меня вот так, так как бы думаю, блин, хоть, бы не сойти с этой ступени, хоть бы дальше там продолжать читать. И полюбил я после этой книги чтение, и сейчас практически каждый день я читаю. Так что, если у вас есть возможность, найдите, скачайте эту книгу, она очень легко читается и очень классная, как бы, показывает путь человека. И сейчас это долларовый миллионер, он создал компанию по производству эко-домов, и он создал, чего нет еще на СНГ, то есть есть дом, даже не дом, супермаркет домов. Человек заходит, он покупает модель дома, ему фурой привозят эко-дом, собирает там его, и стоимость этого дома, как однокомнатной квартиры, это двухэтажный большой дом. Ну, в общем, такие приколы. Спасибо за внимание. А я очень хорошо выступил, это, скорее всего, можете получить книгу на самом деле интересно, очень... <laughs> полезно, <смех> полезно <смех> да, было очень. И есть еще такое, если, допустим, нас, вы не можете ответить на вопрос, то, то там не хотите, нет сил, не можете ответить на вопрос, можете отвечать на следующий вопрос. И потом что еще да, следующее, поехали дальше. И то есть вот первый раз, первый раз, чтобы это не было, по идее, это всегда запоминается. То есть, и такой вопрос, какая у вас первая книга? Можно? Да, можно, О, спасибо, ребят. Да, меня зовут... Артём. Ребят, всем привет. Меня зовут Артем. Э, так как по иерархической лестнице на 2 минуты я сейчас главный, правильно, я же могу делать все, что угодно, могу с вами работать, могу с вами переворачиваться хоть как. Здесь немного душа, все согласны? Да. Есть такая херня, немного ноги, я, извините, это, э, ноги затекли, давайте все встанем, окей? Okay? Нет, никакого проблем с этим, давайте встанем, положите то, что у вас есть на руках, на коленях. И такая вещь, вот те, кто справа находится, повернитесь, пожалуйста, направо, как в армии, направо. А вы просто оставайтесь в таком же положении. У нас есть самая большая по лестница лестнице э, орган. Какой орган, кто ответит быстро, по лестница лестнице в организме самый большой? Тоже. Ай, красавица, тоже а. правильно. Кожа. Теперь на этой коже есть небольшие складки. Вот здесь, вот здесь ага. и здесь. Их нужно размять. Потому, вот пожалуйста, положите руки на плечи тому, кто у вас здесь, не туда? Потом все будет нормально. Разминайте. сделайте массаж такой, по-хорошему, да. Можете посильнее, мужчины можете. Пожмите, не бойтесь. О, классно. Все. Хорошо? <свят> а, Вова, ты что не делаешь массаж? Я не а, не все, теперь кто сильно делал, тот молодец. Теперь а давайте а отомстим, с развернемся, а делаем а точно а такой же, точно а такой же массаж. Эрохическая а лесть работает. Все, ребят, всем а спасибо. А Можно а разворачиваться, садиться. Надеюсь, немного размялись Эротическая лестница и книги. Первая книга у меня была Дейл Карнеги, Почитал ее перед армией. Потом после этой книги сразу шел в армию. Книга была вот такая здоровенная, не помню, где ее взял. Все слышали, наверное, Дейла Корнеги. Да, да, да. Она одна из самых первых книг, которая лежит у предпринимателя у кода. Ну, я так сказал, первый мой руководитель, Александр Ильич Евреичук. Вот. И э, книга изменила. Действительно, советую всем почитать Дейла Карнеги. Там самый язык. Классно то, что там очень много примеров уже каких-то людей, которые чего-то достигли. Или не достигли, или обломались. Короче, там очень много приколов. Они вам обязательно понравятся, вы будете в восторге. И что-то для себя сравните, так же, как предыдущие ораторы говорили. С собой сравните, примените обязательно в будущем, и будет у вас все классно. Вот так что, иерархия это класс. Сказал я пять раз. Да, как Очень Задумался, кому книгу Ну потом надо подумать, Потом следующий вопрос. Это будет о том, что наверняка у всех есть желание написать книгу, да. Написать книгу. Ну, только руки до этого не доходят как-то. А, ну и такой вопрос, вот, если бы вы начали, может, возможно, кто-то уже, может, написал книгу, есть такие. Книг, да? а, ну и такой, значит, вопрос, то если бы вы начали писать книгу, про что бы она была. А вы первый раз, да, по вот да? Первый раз пришли сюда отдавать, да. Не знаю, как второй зовут. Второй. А, это второе, ну хорошо. Да. Ну, хорошо. Меня зовут Сергей, всем приятно. Вот. <laughs> на самом деле я хочу поговорить о самой важной книге, которая есть в жизни каждого человека. Эта книга называется «Жизнь». Вот. Э -э в начале выступления, когда всех представляли, один человек сказал, что он пришел сюда для того, чтобы преодолеть свой страх сцены. Так вот, я хочу сказать, что страха сцены на самом деле нет. Да, вот серьезно, вот Страха здесь нет. Здесь есть проблема того, что каждый, э, как бы это сказать, вы считаете, что вас будут оценивать. На самом деле это вот самое большое заблуждение. Вы должны понять, что вас не оценивают. Вы здесь на, когда вы здесь на сцене, вы здесь царь и Бог. Все люди смотрят на вас. Они наслаждаются тем, что вы говорите. Как вот вы сейчас смотрите на меня, я наслаждаюсь вашими взглядами. Это просто божественное ощущение. Вот и очень важно понять, что когда я нахожусь здесь на сцене, я что-то отдаю вам. То есть не я вам показываю и спрашиваю, оцените меня, я хорошо это сделал или плохо. Я нахожусь здесь на сцене, я что-то вам отдаю. Я говорю, вам какие-то советы, я говорю вам какую-то информацию, о которой вы раньше не задумывались. Вот. И когда я в прошлый раз здесь был на сцене, я первый раз вот вышел, я так вот стоял, я так нервничал, у меня вот так руки были зажаты, сейчас, если ты у меня абсолютно на Это такое приятное ощущение. Вот, и вот когда понимаешь, что ты на сцене, что ты царь и бог, что ты делаешь людям хорошо, что эти люди не твои враги, эти люди твои друзья, они тебя слушают, они тебя поддерживают, это на самом деле очень обалденно. Вот, и вот я надеюсь, что вы свою книгу жизни, самую главную книгу в иерархии всех ваших книжек, будете писать и будете читать, и будете просто дурачиться, потому что это классно и весело. Всем спасибо. Пожалуйста. А, тоже, тоже, хорошо рассказал, на самом деле. Жива, да. а, следующий еще такой вопрос. будем меньше говорить. Да. Можно погромче, пожалуйста. А, да. Есть Итак. такое, что вот спасибо. вы прочитали книгу, читая книгу, вы вот говорите, что О, эта книга а, то есть это про меня. То, то есть я тоже такое делаю. И то есть такой вопрос. Какая книга, какая сюжетная линия вот, напоминает вам про вашу жизнь? И я хотел бы вызвать вот, девочку, которая сзади стоит. Блондинка. Да. Вы же первый раз. Ну пожалуйста. Не вообще, <laughs> <не выставляю> <пока>. <смех> <смех> да, Меня зовут Дарья. Я сюда пришла первый раз. Да? <laughs> да, как <я>. все видят, <laughs> я очень боюсь защищаться, статьи какие-то писать, а потом проходить апробацию. Я пишу статьи, но я не выступаю с ними. <laughs> я их пытаюсь просто публиковать, но когда ухожу от апробации, это выступление перед публикой. Вот. А что касается книги, вопрос, правильно, да, которая похожа? Да, похожа на, на вашу жизнь. Честно скажу, последний раз, последнюю книгу, которую я прочитала, это книга «Есть молиться любить», я думаю, многие читали. Вот. Но э, сейчас там есть некоторые моменты, которые очень похожи жизнь моя похожа на жизнь этой э, героини этой книги. Э, так как она искала себя. Я тоже самое, в принципе, ищу себя, я ищу то, что мне нравится. Там, где я буду э, развиваться, заниматься каким-то делом, и мне это будет на самом деле приносить удовольствие. Так же самое и эта героиня, она искала, то есть она проходила очень разные истории, очень тяжело было у нее постоянно, там чуть ли не были истерики, у меня истерик не было, вот, но всегда я в раздумьях, что делать, как быть дальше, что лучше, вот, и одним из таких, как правильно сказать, то, что меня успока... успокаивало, и то, что здесь вы находила, это медитация. Вот, кстати, в этой книге очень много моментов э, интересных, то как она шла к медитации, к осознанию себя, к принятию себя. Э, мне очень понравилось, и я с этой книги, собственно, взяла очень много интересных моментов, которые я приняла в свою жизнь, и они мне помогли многое чего изменить. Поэтому я думаю, у каждого есть такая книга, которая... Где-то показывает вашу жизнь, а где-то э, вы не видите какие-то вопросы, какие-то моменты, и вы открываете в этой книге ответы на свои вопросы. Да, я тоже люблю медитировать, на самом деле. Иногда медитирую. То есть есть простой способ, это так немножко отвлечение от темы. Есть просто можно нарисовать черную точку на белом листе и допустим повесить и удобно ну и смотреть просто на эту точку не отвлекаться больше ни на чего это то есть тоже как считается медитация то есть вот такой полезный совет на самом деле если кто не знает и потом что еще вот сейчас считается модным ходить в клубы там спортзалы заниматься спортом То есть, все, э, все этим хвастаются а вот допустим например что касается книг э, можно сейчас вот читать книги э, такой вот вопрос и хотел бы невичок ну свежим да <свежий народ. <свежий народ. <свежий народ. Парі, типа, yeah. yeah. всім добрий вечора, мене звати Антон. На питання, чи можна зараз читати книжки, я скажу так, це можна, тому що ми, коли спілкуємося з людьми, нам цікаво дізнатися від них щось нове. І зазвичай ми не питаємо, там, що в тебе було на роботі, там, чи... ми питаємо, що нове в житті. І найбільше емоцій ми отримаємо тоді, коли людина каже, ось сьогодні я там прочитав певну книгу. І, в принципі, я б хотів би на четверте запитання ще доповнити. Одна з таких книжок, яка ілюструє життя майже кожної людини, якої є ціль в житті, є автор Джек Лондон Мартін Іден. Про що ця книжка. Був моряк, він такий 26 років, м'язи працював на борту, але він розумів, що це не якби не кінечна ціль життя. Він познайомився з дівчиною, вона була аристократкою і вона дуже багато читала. І вона саме змусила його розвиватись, і він вирішив, що йому потрібно мати гроші для того, щоб з нею бути поряд. І він вирішив, де можна заробити гроші, а звісно, треба написати книгу. І він, чому ця історія би, ілюструє життя, він почав цю книгу писати. В нього спочатку були гроші. Наступав момент, коли в нього взагалі не було грошей, він втрачав свідомість, тому що він не їв, але він все одно якби. Йшов до своєї цілі, і він писав, писав, писав. Чому я це кажу? Тому що в кожного з нас була, наприклад, що не всі ми відразу досягли того рівня життя, до якого ми зараз знаходимося. Правильно? Я просто свої історії пам'ятаю. Приїхав в Київ і потрібно заробляти гроші і доходило до того, що працював на новій почті вантажником. Друзі, якщо ви хочете побачити пекло, підіть попросіти на нову пошту. І потім все ж таки ти розвиваєшся, свій рівень піднімаєш і починаєш якби, життя своє покращувати. Так само в цій книжці. Він писав, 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 писав. І була історія, схожа до Чарльза Дікенса. він більше 60 разів видання своє подавав книжку, і йому казали, що це все фігня, Це твої книжки не будуть читатися. І, врешті-решт, одну з книжок його прийняли, він потім став мільйонером, заробив собі на життя. І е, він всім довів, що саме якщо в тебе є ціль, е, ти цього досягнеш. Неважливо якими шляхами. Дякую. цікаво, насправді, И вот будет последний вопрос на этой сессии импровизации. Алексей подожди, еще вопрос не прозвучал. И последний вопрос. Вот обычно фильм, снятый по книге, он обычно портит свое впечатление о написанной книге. И вот расскажите про редкий случай, когда именно книга, ну то есть наоборот, фильм Рядом, по книге, по какой, этой книге? То парень, который... А вот парень пишет впервые, да? Не знаю, как я тебя звоню, да. Меня зовут Асергий. Вот в фильме Кия задав, вот это мастер-магарит. Мабуть, в школе кожен з нас читав. Цей розказ. Ну, просто я подивився, коли фільм і згадав Христину, от, е, вона казала, що в нас сприйняття ще є емоціональне. Іноді через фільм сприйняття самого сюжету воно навіть поглиблюється. Є емоції. Ну, Книжка це хорошо. От я хотів ще раз доповнити про книжку. Читайте, закликаю, розвивайтесь, тому що воно розвиває. Але завжди пам'ятайте, що ви читаєте, розумієте? Є книжки пустые, а є книжки, которые наполняют, наполняют глубоким смыслом, то есть формируют ее світогляд. И раджу вам читать как раз эти Тому потому что что вы читаете, так и у вас святогляд. Спасибо за вашу увагу. Это был последний вопрос, но цель вообще была то, что смотивировать вас больше читать книги, а надеюсь эта цель была Выполнено, то есть надеюсь полезная была информация, то есть время за спасибо за внимание, всего спасибо. хорошего.